Самое умное морское животное умеет разговаривать друг с другом. Они издают щелкающие звуки, понимает команды людей и дружит с ними. Любимые его развлечения – игры. Он любит кувыркаться в воде и выпрыгивать из нее, играть в мяч. Питается он рыбой, глубоко ныряя за ней в воду. У него гладкое скользкое тело, короткие плавники, кругленькие глазки и улыбающаяся мордочка.